Мы давно мечтали о большой, капитальной, теплой теплице, но пока решили остановиться на компактном варианте, нашем уютном парнике. Заказали, получили и сразу же приступили к делу. Сначала собрали каркас прямо на том месте, где он будет стоять. Так мы точно определили его границы. Растения, которые мешали, аккуратно убрали, а спаржу пересадили, даже ролик об этом сняли. Размер парника 4×8, а вот высота всего 2 метра. Нам показалось, что этого недостаточно, и мы решили его приподнять. Поскольку это не капитальное строение, мы не стали заморачиваться с фундаментом. Использовали бревнышки, обработали их специальной жидкостью, чтобы дольше прослужили. Положили одно на другое. Скрепили деревянными колышками, предварительно просверлив их. Потом подняли одну сторону каркаса, затем вторую и закрепили его гвоздями. В итоге каркас прочно зафиксировали стяжками к бревнам. Сделали разметку будущих грядок и дорожек. А теперь самый волнительный момент – надеть готовый чехол из пленки на каркас. Как это сделать, мы не знали. Но у нас все получилось быстро и даже легче, чем ожидали. «Даша, неси чехол!» Развернули его по всей длине. И начали натягивать на одну сторону. Все вышло так легко, что мы сами удивились. Осталось только закрепить чехол к каркасу веревочками или пучками, которые были предусмотрены производителем. Но при первом же ветре они оторвались. Нитки слабые, липучки тоже. Остались только дырочки. Я не захотела все это перешивать заново и решила использовать свой проверенный метод укрепления, который показывала в ролике про маленький парничок. Купили шпагат, и натянули его поверх, чтобы пленку точно не унесло. У нас сильные ветра. Классический способ с растяжками требует многого места, а наш метод компактный и надежный. Совет. Если будете закреплять чехол, делайте это с закрытыми дверями. Мы сначала зафиксировали торцевые стенки с открытыми дверями, и пришлось все переделывать. С одной стороны дверь болтается, а с другой натяжение тянет молнию. Монтаж парника еще не закончили, а в нем уже растут первые растения. Мы поспешили сделать грядки, засыпали их землей и высадили рассаду. Как вовремя появился наш парничок. Весна сначала была теплая, а теперь в мае вдруг похолодало. И так хоть что-то точно вырастет. Парник широкий. Двери в нем широкие. Поднимать, заворачивая одному, неудобно. Есть еще идея. Приложила рейку и закручивая ее, держа по центру. Затем я пристреляю эту рейку к пленке степлером. Спасибо тем, кто придумал и изготовил такую конструкцию. А мы ухаживаем, поливаем, наблюдаем за ростом и ждем урожая.